Белоснежное платье дано благодатью, ты его заработать ничем не сумеешь. Белоснежное платье лишь там, у распятия, ты, омывшись в крови Иисуса, наденешь. Белоснежное платье взамен тех лохмотьям, что когда-то носить нам с тобой приходилось. О, как цвет тот прекрасен, что выбрал Господь нам! Чистота той небесной любви нам открылась. Белоснежное платье, то Божье объятие, это выбор Христа, а не наша заслуга. О, как трудно порою бывает понять нам и увидеть чистейшей одежде друг друга. Белоснежное платье, одежда святая, нам носить полагается только такое. Но по черному, черному миру шагая, вижу я это дело совсем непростое. Грех цепляется к платью, пятно на подоле. Если с этим помедлю, опять столько свежих, я смотрю вверх на небо и плачу от боли. О, Господь, почему ты дал эту одежду? Нелегко в этом платье мне жить и трудиться. Каждый день я за что-то могу зацепиться. Может быть, я к одежде такой не готова, без пятна и порока. Сказал ты однажды, и я верю всем сердцем, ты пятен не примешь. Я желаю быть чистой. Я белого жажду. Неужели ты платье с меня это снимешь? Может быть, попытаюсь ту грязь отстирать я. Может быть, эти пятна отмыть мне удастся. Я желаю носить белоснежное платье. Я хочу, Иисус, липких стен не касаться, и обнял меня тихо Господь мой за плечи. Я тебе подарил тот наряд благодатью, и ты будешь лишь в белом идти мне навстречу, в ослепительном белом сияющем платье. Я склонилась у ног Иисуса, рыдая. Посмотри, мой Господь, весь подол в черной пыли. Вдруг в тот миг со креста капли крови стекая, мои пятна на платье с собой окропили. Алый цвет, кровь святая, святого завета. Как сумела она это сделать со мною? Поднялась я с колен в платье белого цвета. Я стояла, сияя его белизною. Бог мне веру вдохнул, и любовь, и надежду. Дал мне силы идти и в пути освещаться, чтоб беречь чистоту этой белой одежды. От креста ни за что не хочу отлучаться. Слава Богу!